Вітаю вас, друзі! Продовжується наша програма Новий день. І до нас у студію вже завітали гості, яких ми анонсували. Це Степанюк Євген, президент Федерації Мікс Файт, Бревда Максим, перший віце-президент Федерації Мікс Файт. Матвіїв Ярослав, другий віце-президент Федерації Мікс Файт. І Панасюк Олександр, чемпіон всеукраїнського турніру з бойового самбо. Доброго дня, хлопці! Доброго до дня! Такі всі гарні, великі, як поруч з вами, ви зовсім дюймовочкою себе почуваю. І у нас, мабуть, перше питання. Розкажіть для усіх нас, хто не знає, що взагалі таке міксфайт? Міксфайт – це смішане єдиноборство, яке включає в себе різні стилі і види спорту. В принципі, це ускладнання ударної і борцівської техніки. Ось вот, що значить міксфайт. Смішаний стиль. Смішаний стиль, так. Yeah. Да. А яка історія міксфайту у Миколаєві? Максим Вячеславович, что Ну, мы начали развивать здесь федерацию, вообще, Fight уже у нас четвертый год, четыре года у нас. Вот, то. В июле месяце официально мы и с Евгением открыли федерацию и начали совместно работать над первым проектом. Первый проект у нас, если не ошибаюсь, был в октябре, да? Да, в октябре, да, в октябре месяце у нас был первый проект, это был 2000, у нас, по-моему, десятый год. Вот. В нашем клубе мы провели турнир сборных Николаева и сборных, сборных Мельницка. Это был первый турнир, на котором как бы официальный турнир по Миксфайту, который прошел в нашей Николаевской области. Но с тех пор на протяжении вот, пяти, пятого года, четырех лет, у нас вот Ярослав подключился уже пару лет уже с нами. Вот. И в течение этого времени вот уже каждый год у нас 3-4 больших профессиональных турнира и где-то два турнира Два-три турнира э, любительских по боевому самбо. Вот, плюс мы сейчас в Одессе проводим уже очень часто большие масштабные турниры проф-линии. Э, ну, так начали развивать. А кого можно вожатый батьком Миколаевского миксфайта? Ну, этот вопрос <laughs> давайте зададим Евгению Игоревичу. Я первый человек, кто с Николаевской области поехал на турнир М1 Украин, где был один из самых титулованных и известных спортсменов смешанного стиля, это Федор Емеляненко. После чего мы решили полностью совместно с его лигой открыть представительство в Николаевской области. После этого, в принципе, будем так говорить, иконой смешных единоборств стали мы. И после этого мы стараемся полностью поднимать только и совершенствовать уровень смешных единоборств Николаевской, да и в принципе в Украине. Это турнир, в турнире обязательно должен быть победителем. Кто был первым переможцем? Первым Победителем, получается, чемпионата Украины по смешным единоборствам был боец клуба «Бульдог». Это наши партнеры, наши друзья, получается, Афан... Афанасьевский Сергей. В весовой категории 70 кг он стал первым на чемпионате Украины по смешным единоборствам. Также наступне у меня вопрос. Будет проходить турнир все на днях. розкажете вы расскажете, Владислав, что готовится? На что можно ждать? Вы знаете, завтра вас ожидает колоссальный турнир по смешанным медвежьим, так как нам в гости летят ребята со многих стран ближайшего зарубежья. С Беларуси завтра ребята будут представлены с Молдовы, Азербайджана, Дагестана, ну естественно, как говорится, и нас, Украины. А каких сил вартило запросить столько людей с многих куточков, не только нашей страны, а всего свету? К этому турниру мы готовились уже на протяжении года, потому что у нас он был запланирован еще год назад, когда в первых числах апреля мы проводили тоже международный турнир, вы помните, в надежде, когда к нам ребята даже прилетели с Франции, из Камеруна. Это колоссальные финансовые затраты. физической силой и дух, духа, говорится, очень много сил было потрачено на подготовки непосредственно к завтрашнему турниру. А щодо фізичної підготовки, наскільки фізично та професійно повинен бути підготовлений конкурсант до турніру? Ви знаєте, краще спросить непосредственно у нашего бойца, который завтра будет <coughs> драться непосредственно с бойцом из Беларуси, Максим Шилов с клуба Спартак. Завтра у него будет серьезный бой, будем так говорить. Это не первый международный бой нашего Александра. Вот он про подготовку, в принципе, лучше расскажет, чем я. Витаю вас. Здравствуйте. Ну, расскажите нам, будь ласка, как вы готовились? Я усиленно, это однозначно. То есть идет подготовка не только в физическом плане, очень важно идет подготовка моральная. Потому что если морально не настроиться на бой, то, ну, грубо говоря, можно не выходить. То есть, а физическая подготовка, там подготовка в плане борцовской, ударной техники, как обычно, ну, мы работаем, то есть все нормально. Главное, чтобы настроить морально. Потому что если не настроиться морально, то ну, можно сидеть дальше тут и а не а какие Дальше есть тренинги, как вы настроитесь морально. Главное не гореть, вот в одно я скажу. То есть, чтобы не вих... не, не бояться там, соперника, там, не накручивать себя, потому что, ну, это, конечно, очень злую шутку может сыграть. А чи є якісь забобони? Я знаю, що деякі спортсмени перед якимись турнірами своїми виступами вони або не миються, або не їдять чогось. Чи є у вас такі забобони? Ми нормально і моємося і їмся. Лучше не накручувати себе лишній раз. А як можна стати учасником вашого турніру? Подготовка хороша овочів. постійно робота, робота і робота над собою. Може, якась є. Регистрация до турнира? Ну, переговоры обычно проходят, вот, садятся, допустим, там, мы садимся в у нас есть главный тренер, садятся, подбираются партнеры, соперники, идет разговор с их тренерами, с их менеджерами. То есть ребята все, которые участвуют, это не то, что, там, захотел, там, нам позвонили с улицы, там, вот, на советское видео что фиш хочу выставить. Конечно, такого нет. То есть вот, идет подбор спортсменов друг по другу, чтобы был примерно одинаковый уровень, и ребята все занимаются профессионально, никто не может попасть к нам просто с улицы. Вот, то есть ребята подготовленные, должны иметь за спиной уже не один а профессиональный турнир и массу любительских. Они должны иметь медицинские справки, там очень много, много нюансов. Вот. То есть это нельзя просто сказать, что мы захотели поучаствовать, нам захотелось, можно прийти. Это не любительский турнир, это профессиональная Спорт – это всегда риск для властного здоровья. Чи у вас какие-то риски на ваших турнирах для здоровья ваших участников? Давайте Ярославу уже дадим слово. Риск как бы есть во всех видах спорта. Так же самое в нашем виде спорта тоже есть риск, но у нас все спортсмены перед выступлением проходят медицинскую комиссию, физреспонсорию, предоставляют справку и наш врач осматривает их непосредственно перед выходом на бой. А за час боев, чи бывают какие-то травмы, которые могут назавжды закрыть карьеру бойца? Слава Богу, у нас еще такого не было, но конечно все возможно. Мы уже сказали, что сегодня хлопцы будут разыгрывать билеты на их турнир. Может быть начнем? Да, конечно. Да, мы ну, не против. А то же, какая будет процедура? На что вы уважаете? Вы знаете, мы надеемся на фарт, будем так говорить. <laughs> Кому как повезет, кто в этом бокале с розыгрышами окажется. Тут, в принципе, завтра мы разыграем 20 билетов. Завтра попадет к нам на наш прелестный и запоминающийся турнир. Поэтому стартуем. Прошу. Давайте расскажем, как они могут забрать. А, да? В эфире будут высылаться <laughs> в почту билеты. То есть мы сейчас вытягиваем да, 20 фамилий, 20 имен, Которые мы вытянули У нас администратор в интернете нашел розыгрыш Там, где делали репосты Это фамилия тех людей, которые делали репосты Там э, сегодня, где-то после обеда Будут выложены Вся информация с именами победителей и уже они могут будут забрать на кассе у администратора сегодня или завтра до турнира э, фамильно заберут свой билет. И вот даже сейчас перед телеэкранами кто-то а может держать за себя кулачки и сказать, Аби ж я, аби ж ти был я. <laughs> а вдруг повезет. <laughs> Тож что начинаем, тянем Начнем пач. с вас. С меня? Конечно. Давайте. Я сподіваюся, что у меня рука счастлива и я кому нибудь поможу. На вас ответственность сложится <laughs> <laughs> И у нас Евгения Бонни. Якщо бачить. Девочка, наш... да, или мальчик? Евгения! А, я... Я Девочка, да. Я думаю, наступні имена вы ви витягнете. Давайте скажу. Да. Давайте. У нас еще так не зміниться. Я три, буду раптом. Да? Адми... Андрей Дмитриевич. Как-то так. Нас... Андрей Дмитриевич. У нас названия все как люди подписаны в соцсетях, так мы и записывали. Чтобы потом найти, да. Виталий Казак. Ну, я уже вытягивал раз. Потому что, да, потому что раз, раз. Так, теперь я попробую, кому ж сейчас повезет. Карина Голумбьевска. Голумбьевска Карина, витаем вас. Вы Санька, выиграли квиточек. Ольга Зайка. Ну, ну, может, не вот не это наверное, призвище. Да, Псевдоним, да. Вытягиваем наступление. Я, наверное, витягну одразу три. Давайте, да. Потому да, что три, що это да. счастливое число. Итак, у нас на черзі Евгений Подгорный. Наступный у нас будет Данил Сербин. И також Дмитрий Золотарев. Хлопцы, ваша черга. Вытаскиваю тоже по несколько сразу, чтобы чуть-чуть ускорить Процесс, процесс розыгрыша. Давайте ускорим. не перегорел перед экраном. Карина Дмитриева. Александр Шевчук. Еще один. Даниил Одинский. А это нас, еще один панк не раскрытый. Выпало. Максим ну, сейчас давай достанет, раз уже вытащили в карман. Так, четыре у меня получается. будет. Инна Анатольевна Гонтарюк. Инна Анатольевна, мы вас витаем. Думаю, может, Инна уже не смотрит эфир. Сандра Мауэт. Иностранцы пошли. Ну давай же, иноземцы едут. Ну конечно. Наверное. Дмитрий Трачук Люда Лисовецкая Так, и сколько у нас еще осталось? Да Десятка почитаем. у нас уже есть Только 10? Выигрышных да? людей Нет, больше у нас 11, 12, 13, 14, 15, 15 Еще 5 квиточек Так, Санька 3 И финальный я 2 Подытожишь да. Анна Полторак Вітаємо. Тип-тип. Имя, фамилия. Надеюсь, в паспорте также. И Уляна Брилева. Так, и последние два осталось, да, у нас? Последние два счастливчики. Руслан Гром. Послідній Валерія Котік. Отож, ми вітаємо переможців цього розіграшу. Як вже анонсували наші хлопці, ви зможете дізнатися також на їх сторінках у соцмережах, хто ж виграв, і забрати у них квиточки. І в мене наступне питання на вас. Переходимо до нашої розмови. Ваш турнір за перемогу хлопці отримують якусь грошову виплату, чи це лише любов до спорту? На сьогоднішній момент любов до спорту. Много хорошого не принесет. Звісно, наші ребята отримують гонорари за програші і за победу. А можна дізнатися про відкритий завісові скільки вартують ці гонорари? Какая Все сумма? зависит, гонорар полностью составляется от рейтинга бойца. Если боец входит в топ-10 бойцов Украины или ближайшего зарубежья, естественно, гонорары у нас идут в долларовом эквиваленте. Если у нас бойцы, которые не входят в топ-10, они получают, естественно, наши народные, народную валюту гривну. А еще трошки позазрить, а какой максимальный гонорар? Вы знаете, наши ребята в последний раз Були приглашені на турнір в Польшу. Там гонорар составляв, ну в принципі для нашої країни при сьогоднішньому курсі це хороші гроші, Це тисяча доларів було за програм, 2000 за побіду. Ну я думаю, варто займатися спортом, якщо є таке заохочення, і форму собі зробите, Конечно, і да. на, будете мати гроші. І наступне в мене питання: розкажіть, будь ласка, <кій> чи є якісь фаворити у цьогорічному турнір... турнірі? Непосредственно с нашей командой, да, конечно, мы большой акцент ставим, опять же, на Александра Панасюка, потому что у него в данном году полностью состоялось 4, 4 боя, да, у тебя было? Да. 4 боя, 4 победы, пока что, будем говорить так, беспроигрышная линия у него идет, если у него, конечно, получится все, он этот бой с Беларусом выиграет, то у него открывается занавес, и он будет уже ездить по приглашениям, ближайшее приглашение у нас на май в Польшу. Ось ваш фаворит, в нього є вже гарний список боїв. А чи новачок може ось так прийти на турнір і за фартом виграти? Ну, ми предварительно вже ви задавали вопросик. Ні, навчок? новачок, який пройшов реєстрацію, він спортсмен, але в нього ще немає такого великого послужного списку боїв. Поки що він не цікавий. у якого менше двох... трех боев, он не интересен полностью для нас и для наших, как говорится, друзей из зарубежья. Потому что у него еще слабый послужной список, будем так говорить полностью. Рейтинг будем более точно говорить. Поэтому особое внимание ставится на более опытных ребят, которые на сегодняшний момент в Украине очень много. Очень много перспективных и действительно спортсменов, которые заслуживают уважения. всмішних єдиноборстві не тільки. Mix це вже майже бренд. І ви здобули дійсно популярність як в Миколаєві, так і в Україні, поза межами нашої країни. А чи є якісь плани на майбутнє, щоб ще чогось досягнути? Ви знаєте, як не банально б це звучало, але хотілося б провести турнір в Арабських Еміратах. Да. Тому що потенціал і можливості, коли говориться їхньої країни і наших спортсменів в сукупності, миле б хороший би результат. Я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. Розповіли про ваш турнір. Розіграли квиточки. Ми отримали щасливців, 20 щасливців, які отримують білети квиточки.